Pasukan Rusia membebaskan 3 wilayah dan membuat Ukraina kehilangan hingga 13.825 tentara di wilayah operasi militer khusus tersebut dalam sepekan terakhir. Demikian pernyataan Kementerian Pertahanan Rusia di media resminya dikutip Tribun Timur. Kelompok tempur utara Rusia menangkis 21 serangan balik Ukraina dan menihilkan sekitar 1.385 korban jiwa pada pasukan musuh dalam seminggu terakhir. Tentara Ukraina juga kehilangan 5 kendaraan tempur infanteri Bradley buatan AS dan 24 kendaraan bermotor. Selain itu, pasukan Rusia menghancurkan 2 sistem roket peluncur ganda Raksa-12 buatan Kroasia, 23 senjata artileri lapangan, termasuk 5 howitzer M777 155 mm buatan Amerika Serikat, serta 3 depot amunisi lapangan. Kelompok tempur selatan Rusia membebaskan permukiman Ivano-Darivka di Republik Rakyat Donetsk dalam seminggu terakhir. Angkatan bersenjata Ukraina kehilangan hingga 4.640 tentara di wilayah tanggung jawab Batlegrove Selatan, serta 6 tank, 23 kendaraan tempur lapis baja, termasuk 2 pengangkut personel lapis baja M113 buatan AS, dan 44 kendaraan bermotor. Selain itu, 64 sistem artileri lapangan, termasuk 37 buatan barat, 12 sistem peperangan elektronik dan kontrai, serta 13 depot amunisi lapangan, terkena tembakan kontrai. Grup Pertempuran Barat Rusia telah membebaskan pemukiman Rozovka di Republik Rakyat Lugansk dan Peschanoye Nizhny di wilayah Kharkov dalam seminggu terakhir. Grup pertempuran tersebut pindah ke posisi yang lebih menguntungkan dan menangkis 9 serangan balik Ukraina, memusnahkan hingga 3.640 tentara musuh dan menghancurkan 4 tank, termasuk Leopard Jerman. Tentara Ukraina juga kehilangan 10 kendaraan tempur lapis baja, termasuk 4 pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat. Sebanyak 630 pesawat, 278 helikopter, 28.464 kendaraan udara nirawak, 556 sistem rudal, 16.684 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.390 peluncur roket ganda dan 12.416 artileri lapangan dan mortir, serta 24.086 kendaraan bermotor militer khusus, telah dihancurkan sejak dimulainya operasi militer khusus Rusia, demikian dilansir militer Rusia 28 Juli. Подразделения группировки войск «Север» нанесли поражение живой силе и технике 42-й механизированной, 92-й штурмовой, 71-й пехотной бригад, 36-й бригады морской пехоты, 125-й бригады территориальной обороны Вооруженных сил Украины в районах Липцов, Тихого, Петровки, Байрака и Волчанска. Отразили 2 контратаки формирований 92-й штурмовой и 57-й мотопехотной бригад. Потери противника составили до 165 военнослужащих, 3 боевые бронированные машины, 2 пикапа, 155 мм гаубица М777, 4 122 мм гаубицы Д-30, 2 склада боеприпасов. Подразделения группировки «Запад» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение формированиям 30-й, 44-й, 67-й и 116-й механизированных бригад, 12-й бригады специального назначения «Азов», 110-й бригады территориальной обороны ВСУ и 1-й бригады Национальной гвардии Украины в районах Синьковки, Табаевки, Макеевки, Невского, Стельмаховки и Красного Лимана. Отразили атаку штурмовой группы 241-й бригады территориальной обороны. ВСУ потеряли до 570 военнослужащих, танк, боевую бронированную машину «Казак», 4 автомобиля, 155 мм гаубицу М198, 152 мм гаубицу МСТБ, 2 122 мм самоходные артиллерийские установки «Гвоздика», 105 мм гаубицу Л-119. Уничтожена радиолокационная станция контрбатарейной борьбы АН-ТБК-50. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи и позиции, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 54-й механизированных, 79-й, 80-й десантно-штурмовых, 46-й аэромобильный бригад ВСУ в районах Ступочек, Катериновки, Максимiliaновки и Северска. Потери ВСУ составили до 540 военнослужащих, 4 боевые бронированные машины, 5 автомобилей, 155 мм гаубица М198, 3 152 мм орудия Д-20, 2 122 мм гаубицы Д-30, 2 105 мм орудия Л-119, 105 мм орудие М119. Уничтожена радиолокационная станция контрбатарейной борьбы НТПК-36 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-М».
Оперативно-тактическая авиация, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации уничтожены 2 станции радиоэлектронной борьбы, склад авиационных средств поражения и склад боеприпасов. Нанесено поражение скоплением живой силы и военной техники ВСУ в 124 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты 10 реактивных снарядов «Химарс», 81 беспилотный летательный аппарат, в том числе 37 вне зоны спецоперации. Подразделения группировки войск «Центр» активными действиями освободили Лозоватское. Нанесли поражение формированиям 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 1-й десантно-штурмовой, 59-й мотопехотной, 68-й пехотной бригад ВС в районах Торецкой, Ивановки, Украинская, Новгородского, Щербиновки и Новоселовки 1. Отразили 3 контратаки штурмовых групп 31-й, 151-й механизированных и 95-й десантно-штурмовой бригад. ВСУ потеряли до 425 военнослужащих, танк, 2 бронетранспортера, в том числе БТР М113, 5 автомобилей, 122 мм самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», 2 122 мм гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 123-й, 128-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Нескучного, Времевки и Великой Новоселки. Противник потерял до 125 военнослужащих, 2 боевые бронированные машины, 9 автомобилей, гаубицы М777, Д-20 и Д-30 и радиолокационную станцию контрбатарейной борьбы антипикю-36. Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированием 65-й механизированной, 128-й горно-штурмовой, 141-й пехотной бригад, 35-й бригады морской пехоты ВСУ в районах Нестерянки, Работино, Тягинки и Понятовки. Потери противника составили до 85 военнослужащих, 4 автомобиля, станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и радиолокационная станция контрбатарейной борьбы АН-ТАПИКЮ-50. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.